Всем йоу, дорогие друзья и подписчики моего канала, с вами, как всегда, я, Finder. И офигеть, что у нас здесь стоит это коробище больше, чем я. У нас максимально экстренный выпуск. Ко мне только что эта коробочка залетела, и я сразу отложил все свои дела. Также отложил ролик, который я сейчас монтировал. Он будет по эффектам, так что, да, я помню то, что у меня канал по эффектам, и я про них не забыл. Я вам обещаю то, что следующий ролик будет именно по эффектам. Но просто вот это нельзя пропускать, так что я постараюсь как можно раньше его выпустить. Это, вы уже и сами догадываетесь, что это. И у нас она появилась почти у самых первых в России, так что давайте-ка распакуем ее. Сейчас по моему щелчку она распакуется. Давайте. Офигеть! Да, магия случается. Как вы понимаете, у нас самая большая коллекционка по Киберпанку, который только что вышел. У нас она для PlayStation. Жесть! Я еще не успел поиграть даже в эту игру, потому что она настолько багованная, то что у меня просто не заходит в нее. Я решил с английского поменять язык на русский, и у меня она просто вылетела и больше не заходила. Следовательно, я постараюсь как можно быстрее в нее зайти и для вас на втором своем канале, а также на Твиче мутить стримы и прохождение данной игры. Ну а пока давайте уже наконец-то распакуем вот эту вот коробочку, потому что она максимально большая, максимально крутая, там просто очень крутая фигурка. Я вообще в ожидании посмотреть на нее. Стоит такой набор 20 тысяч рублей. Это очень много для коллекционок, но такого уровня я просто надеюсь в нее увидеть просто что-то очень крутое. Так что давайте ее уже распаковывать. Снимем для начала пломбы. Все в виде скотча. Я поднимаю занавесу. Так. Лети. Вот. У нее просто многослойность, так что давайте продолжать. Я, кажется, понял, для чего они это делают, многослойность. Сейчас коробка в несколько раз уменьшилась, а вот здесь вот ничего нет, разве того, что я могу вот так просто посмотреть. Но мы не отчаиваемся и продолжаем открывать нашу коробку. По-моему, это последний слой. Здесь мы с вами можем увидеть, что это две коробки. Еще одни, да. Давайте-ка одну я достану, потом о ней что-нибудь расскажу и поговорим уже о второй. Так, мне для этого придется встать, потому что сама эта коробка, она даже не вмещается вместе со мной. Так. К той коробке мы, конечно же, вернемся, а пока давайте посмотрим, что находится вот в этой мелкой коробочке. Конечно же, Киберпанк 2077. Сейчас вы увидите первое, что здесь находится, вместе со мной. Офигеть! Как же круто это выглядит! По сравнению с той коллекционкой, которая у меня была за 7000, ну да, конечно, разница в стоимости большая, но все равно Ubisoft сделали не очень хорошую коллекционку по ассасинам. Если хотите, в принципе, можете посмотреть ролик, он у меня есть на канале. Но все, давайте не о той коллекционке, давайте поговорим именно об этой. Первое, что я здесь вижу, вот такую вот красивую вставочку со всеми росписями создателей данной игры и кто к ней причастен. Это просто выглядит бомбезно. Именно вот они во время карантина сидели и старались сделать для нас данную игру и контент. У них это, конечно, я уверен, что получилось. Дальше они будут делать еще разные дополнения в эту игру и будут уменьшать баги, следовательно, они просто красавцы. И благодаря ним мы можем провести наши зимние каникулы именно в этой игре. Ну и также и следующие все месяца. Я уверен, что она надолго останется в сердцах людей. Так как предыдущая игра, а то есть Ведьмак, которую они выпустили аж плюс-минус 8 лет назад, до сих пор живет, в нее очень много играют людей, но когда они показали данную игру и анонсировали ее, все стали ее потихоньку ждать.
И на всех последних показах и так далее все просто ждали только одну игру. И это была именно Киберпанк. Также многие отказались от работы в этот день, чтобы только чисто поиграть в данную игру. Все, давайте, конец моим словам, давайте распаковывать данную коробку. Фу, наконец-то я скотч оторвал. Давайте, вот так вот выглядит данные росписи. И что мы здесь видим, так это сама игра Киберпанк. Вот так она выглядит, это Deluxe версия, я уже вижу. CD Projekt Red, Night City. Давайте мы ее тоже пока отложим и поговорим, что у нас находится вот здесь вот. А пока я ее вот сюда вот положу, рядом с нашей молнией. Вот. Давайте начнем смотреть маленькие коробочки. Первое, что у нас здесь есть, это... Что это такое у нас? Что это красивенькое такое? Давайте посмотрим наконец-то. Это 3 максимально красивых нашивки. Вот так вот они все выглядят. Самурай, Night City и еще какая-то прикольная нашивка. Давайте я их пока откладываю. И продолжаем смотреть другую коробочку. Их здесь 4 штуки всего лишь. Но, блин, в каждой есть какая-то уникальная вещь, которую я даже вообще не знаю, потому что я не смотрел, что находится в данном коллекционном наборе. Я просто его заказал, потому что это Киберпанк. Ну а тут мы видим уйму разных крутых наклеек, так что вы можете без проблем их приклеить, я не знаю, на лаптоп, на компьютер, куда хотите. Так что выбор огромный, их здесь не одна, не две, 3 штуки, их в районе 10-15, ну так, навскидку. Так что давайте все-таки уже я их откладываю и продолжаем смотреть, что находится у нас в мелких коробочках. Так. Увесистая вот эта коробочка. Ой-ой-ой, что я здесь вижу? Это брелок железный в виде машинки Киберпанка. Ну, он прям такой увесистый и очень стилизован. Сделан из хорошего металла. Вот. И также, я так понимаю, он может ездить. Да, колесики здесь крутятся, она может ездить. На ключи такая штучка мне прям сейчас сразу же пойдет, и потому что это очень круто. Закрываем эту коробочку и продолжаем смотреть, что у нас идет дальше. А дальше у нас с вами идут вот такие вот 2 крутых значка Night City и Miltech. Давайте их тоже отложим и приступим смотреть дальше. Здесь у нас с вами мега красивый артбук. Он наконец-то не в пару страниц, как другие артбуки в других коллекционках, он реально увесистый, это прям книжка. Давайте вот так просто я вам покажу пару листиков, что здесь находится. Жесть, как же это все красиво выглядит. Это прям можно реально пару вечерков посидеть, чисто поглазеть на данный артбук, потому что реально сделан он очень круто. Здесь разные надписи какие-то, так что почитать в принципе будет интересно. Ну а мы продолжаем смотреть дальше. Что я здесь вижу? Это у нас стилбук, который в принципе не особо нужен. Я уже об этом говорил, то что я на самом деле не любитель разных стилбуков. И я вижу то, что он предназначен для 2 дисков, следовательно, я предполагаю, что здесь у нас тоже идет 2 диска. И я давно уже не видел, чтобы игру раскидывали на 2 диска. То есть загрузка с 2 дисков, ну такое себе, это довольно по старинке. Вот. Но стилбук сам красивый. То есть как часть коллекционки это супер. Я его опять откладываю. И давайте посмотрим, что у нас здесь последнее с вами идет. Как здесь написано, это наш с вами путеводитель по Night City. Давайте-ка просто я посмотрю, что здесь находится, и вам покажу. Но, блин, это как еще один полноценный артбук, только в более маленьком формате. Так что, блин, они, конечно, очень сильно с этим запарились. Это очень круто выглядит. Но за 20 тысяч логично, что они бы запарились. Так что давайте вот это откладываем. У нас осталось самое важное и самое главное, так это фигурка. Она у нас находится вон там, так что я сейчас быстренько все поменяю. И давайте, секунда.
Для вас секунда, для меня это время. Так что сейчас. Опа. Я потащу. Итак, я вернулся уже с фигуркой. Она у нас находится вот в таком пенопластовом коробке. Давайте ее распаковывать. Что я смотрю на нее просто? На этот коробок. Давайте уже реально распакуем. Так. Готовы? Я лично, да. Все, давайте. Я уже вижу, как это выглядит. У меня никогда такой огромной коллекционки не было. Это моя первая, самая такая огромная коллекционка. Плюс у нее огроменная фигурка. Так что все, давайте смотреть, что здесь находится. Так, первое, это у нас с вами сама платформа. Сделано это все максимально качественно, из очень качественных материалов. Я, честно, вот сейчас сравниваю со своими коллекционками, которые у меня до этого были, а это Ассасины, Ubisoft Watch Dogs Legion, также Watch Dogs 2, хотя Watch Dogs 2 тоже там стоил в районе 14-15 тысяч, там фигурка была гораздо меньше, разных вещичек крутых и все вот в этом такого тоже было меньше, и она была не так стилизована. Вот это прям другой уровень, вот за это стоит заплатить свои деньги. Давайте дальше смотреть, что у нас находится, а здесь у нас с вами... Эй, вылази. Ладно. Здесь у нас с вами находится очень крутой чел, который летит так с оружием. Вот. Я замечаю то, что у него вон куртка, то есть пластик мнется, следовательно, прям такое чувство, как будто реально куртка подвижная. Это очень круто. Давайте-ка продолжим смотреть, что у нас находится дальше, потому что я его сюда пока поставить не могу, так как у нас есть еще одна деталь данной фигурки, а это именно мотоцикл, который уже с собой придавил челика какого-то. И на нем у нас сидит наш чел, готовый уже сражаться с другими. Давайте-ка я быстро это все соберу. Это делается в пару кликов. Народ, что я вам скажу? Это одна из самых больших и крутых коллекционок, которые у меня были вообще за все время. Она очень детализованная, и над ней видно, что очень долго старались. Ну и цена у нее, конечно, соответствующая. Следовательно, эта фигурка, конечно же, пойдет ко мне сейчас на полочку. У меня уже собирается довольно огромная коллекция, насколько вы видите в моих роликах, которые я снимаю в своей студии. Но это тоже студия, но в своей монтажной. Вот. Там у меня уже довольно большая коллекция фигурок. И это будет одно из самых крутых пополнений, которое у меня было. Вот. Что на этом? Давайте... Я вот это вот откладываю. И самое последнее, давайте поговорим о самом диске, который у нас идет также в наборе. Ну, может быть, вам будет интересно посмотреть, что там находится, потому что это, в принципе, тоже важно. Насколько я понимаю, то что это не делюкс-версия, то есть это обычная версия игры. Следовательно, этот набор будет у всех желающих, которые хотят саму игру, но не покупать такую огромнейшую коллекционку и переплачивать кучу денег. Вот. Что же у нас здесь с вами идет? А здесь у нас не просто игра. Как минимум, я уже вижу еще вот такие вот разные штучки. Давайте сейчас посмотрим, что у нас в игре. Как я предполагал, 2 диска или нет? Да. Сделали они 2 диска. К сожалению, это так. Но игра увесистая, следовательно, придется скачивать с 2 дисков. Дальше у нас здесь какой-то рандомный листик «Добро пожаловать в Night City», я его отложу. Потом идут еще наклейки. Блин, сколько они наклеек сделали, вообще круто. Все, это я откладываю, это нам с вами уже не надо. Вот. Давайте посмотрим, что у нас идет самое последнее, и это вот эти пару фрагментиков. И что мы здесь с вами видим? Это 3 картинки, вот такие вот. Это очень выглядит стильно, круто, молодежно, модно. Мы их откладываем, потому что я изначально в них особо сути не вижу, но все-таки.
И что самое главное, наконец-то положили карту. Это всегда было раньше, и мне это очень сильно нравилось, то есть я собирал разные карты от ассасинов и так далее. Но в последнем ассасине, в самой большой коллекционке, то есть которая Вальхалла, они ее просто не положили. Я не понимаю, почему им так сложно это было сделать, но, конечно, это было очень сильно обидно. Они положили там вроде какую-то картоночку вместо нее, которая, ну, особо не нужна. А вот карта — это важная часть, поэтому за это им отдельный респект. Хоть карта и маленькая довольно, ну именно как плакатик, но это выглядит просто бомбезно. Не знаю, мне просто как сам факт, то, что есть карта, мне это как душу греет, это прям очень приятно. Следовательно, я ее вот так вот отложу. И давайте уже с вами поговорим, что у нас находится вот здесь вот. Это справочник о мире игры. Офигеть. Они даже здесь сделали еще один такой артбук, но уже в черно-белом стиле, и немножечко сюда подписали разных прикольных штучек. Все, на этом вся коллекционка у нас заканчивается. Всем спасибо, кто был со мной. Понравилась ли вам эта коллекционка, пишите мне в комментарии. Также не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. И пишите, поиграли ли вы уже в Киберпанк. Ну а я погнал расставлять данную фигурку на полку, все вот эти карточки и смотреть артбук. Всем спасибо за просмотр, с вами был я, Finder, и увидимся в новых роликах. До скорых встреч, пока-пока! Как все было на самом деле. Так, мне нужен нож. Ага, прикольно. Приколдес. Придется так резать. Я до последнего не думал, что